Всем привет. Небольшая вставка, ремонт Peugeot 206. В общем, текла дверь задняя, правая, и левая передняя чуть-чуть попадала. Вот. В итоге, короче, обратился в сервис. 3500 мне за съем, проклейку двери. Вот. 7000 потрачено. Ну, вроде вода больше не течет. А то можно было уже лягушек запускать на задний коврик, это точно. Ладно, всем пока.